Одно движение. Одно движение. Это одно движение. одно движение. Два движения это учебная форма. Два движения состановка это, это учебная форма. На движение, на вход вы делаете на одно движение. Это касается вас. Мы просто это касается инструкторов и старших учеников Все остальные, я сейчас я, кто-то из вас, да, сделают на одно движение хорошо, можно сразу выжать с ног и все. Все очень было хорошо, собрано. правильно. Поэтому... И э, если вы заметили, делается обучающая форма, обучающая, э, начальная форма, делается подсчет. Ич, там, ни, сам, да, или там, щи, возможно, это какая техника. И для того, чтобы вы смогли выучить состояние движения, для того, чтобы вы могли прочувствовать свой баланс, э, дисбаланс партнера, дистанцию и так далее, и так далее. Потом айкидо все превращается в более короткую форму, э, форму одного движения. Два, три, максимум. Хорошо? Итак, это две техники были на вход. Еще одна техника мы еще сейчас сделаем. Я попрошу вас, будьте аккуратны, шоманский и мы делали сейчас шоман на После из нее мы будем выходить на технику присоединения. Итак, обратите внимание, шоманский. многих руки расходятся вот так. Это не совсем точно. Посмотрите. Не ловите крючками. Это совсем другая техника. Тоже эффективная, но совсем другая техника. Шоманский. или э, Шоманы ремонтники. Сюда. Два движения. Сумацу до свечи. И на одно движение сразу задней ногой вход. Хорошо. И еще раз прошу внимания. Не такой вариант сейчас. Не кинувший. Не сбивание в горло. Вы присунуете его в районе здесь